Здравствуйте, дорогие друзья! Вот существует такая необходимость помыть дверку камина. Вот. Существует много способов и приспособлений и материалов. Вот, ребят, у меня дверка грязная. Сейчас я вам открою. После длительного использования камина, вот она непрозрачная. Она непрозрачная. Намочив губку водой и на... Вот я начинаю, мне просто неудобно камеру держать. Вот смотрите, ребята. Обычный ферри, самый дешманский вариант, как он отмывает жаропрочность. Вот так вот я вытираю. Это вот, ребят, я уже, как бы сказать, тру, уже домываю. У меня дверка, вернее стекло дверки становится буквально в идеальном состоянии. Все, ребят, дверку я отмыл. Теперь даем ей подсохнуть. Напоминаю, вот обычное кухонное моющее средство для посуды, ничего затратного. Вот, то есть бюджетный вариант, недорогое моющее средство. Вот, ребят, я загрузил камин. Так, немножечко 3 полежка, да вам бумагу. Разжигаем. Не забываем открыть шибер на трубе. Вот я его открыл. Вот он у меня. Вот и топим. Ребята, вот теперь, скажем так, при чистом стекле и горение свежее, и приятнее, и все видно, как бы сказать. Напоминаю, что мойка стекла камина, она должна быть периодически. Чистое стекло обеспечивает хорошую теплоотдачу тепловой энергии в помещении, конвекционной энергии, скажем так, в том числе. Вот, затопили, сейчас он разгорится. Откроем поддувало. Вот поддувало. Откроем обдув стекла. Открыли. Вот тяга пошла еще лучше. То есть не забываем регулировать обдув стекла сверху и тягу поддувала. Вот. То есть вот здесь такие заслоночки.